Всем привет, друзья! Сегодня я хочу поделиться с вами рецептом французских булочек, а точнее дрожжевого теста. Французы называют эти булочки бриош, но можно на основе этого теста приготовить не только булочки, но и всевозможную дрожжевую выпечку. Булочки получаются воздушные, очень мягкие. В общем, подробности сейчас расскажу, а вы пока не забудьте подписаться на мой канал. Список ингредиентов вы видите сейчас на экране, а также для вашего удобства точно такой же список я оставлю в описании под этим видео. Тесто мы будем замешивать в планетарном миксере. Насадку я использую крюк. В чашу я добавляю сахар, сухие дрожжи, ванильный сахар и соль. Все хорошо перемешиваю, затем смешиваю теплое молоко с водой и также добавляю в чашу миксера. Слегка перемешиваю все венчиком и добавляю муку. Миксер включаю на минимальной скорости и продолжаю добавлять частями всю муку. Если у вас нет планетарного миксера, попробуйте замесить это тесто руками, но сразу предупреждаю, что на это у вас уйдет очень много времени и вымешивать придется очень тщательно. После того, как мы вмешали муку, добавляем по одному яйцу. Не забывайте со стенок чаши убирать остатки теста для того, чтобы тесто равномерно распределялось. После того, как добавили все яйца, добавляем частями мягкое сливочное масло. Теперь тесто нужно хорошо вымесить для того, чтобы оно полностью впитало в себя масло и имело вот такую шелковистую структуру. Если тесто жидковатое, можете добавить немного муки, но слишком много муки добавлять не советую, иначе булочки получатся слишком грубыми и тяжелыми. Вот такое живое получается красивое тесто. Теперь смазываем чашу мукой и перекладываем наше живое мягкое тесто. Накрываем пищевой пленкой и убираем в теплое место на 2 часа. Тесто должно увеличиться в размере в 2-2,5 раза. Посмотрите, какое тесто получилось красивое. Если у вас оно не поднялось, то, скорее всего, проблема в дрожжах, поэтому дрожжи выбирайте сразу качественные и проверенные. Тесто очень живое, мягкое. И если оно получается слишком мягким, можно добавить еще пару столовых ложек муки. Опять же, количество муки зависит от качества вашей муки и от того, какие ингредиенты вы добавляете. Поэтому всегда ориентируйтесь на консистенцию теста. Я муку добавила, но все равно посмотрите, какое оно красивое и живое. Вы должны чувствовать тесто и понимать, сколько муки добавить, а где уже перебор. Если вы еще этому не научились, то смотрите, как выглядит мое тесто и регулируйте количество муки. Присыпаем снова тесто мукой, накрываем пищевой пленкой и убираем в холодильник на 40 минут. Да-да, вы не ослышались, тесто мы убираем в холодильник. Там оно должно немножко подойти. 40 минут будет достаточно. Посмотрите, как оно увеличилось слегка в размере. Этого вполне достаточно на данном этапе. Снова обминаем тесто и накрываем его пищевой пленкой. И теперь убираем его в холодильник на всю ночь. Примерно на 10-12 часов, либо же на 24 часа.
На самом деле это очень удобно. Вы приготовили тесто, оставили его на ночь и в спокойном режиме на следующий день выпекли вкусные булочки. Сначала кажется очень странно, что нужно тесто оставлять в холодильник, но французы любят такой метод работы с тестом, поэтому рекомендую попробовать. И посмотрите, как изменилась структура теста. Оно стало довольно тяжелым на вид, но на самом деле это только так кажется. После выпекания вы увидите, насколько мягкие получатся булочки. Для выпекания я буду использовать вот такую силиконовую форму, но это совсем не обязательно. Вы, в принципе, можете скатать небольшие шарики, выложить их в круглую форму на небольшом расстоянии друг от друга, чтобы при выпекании они соединились в такой импровизированный цветочек. Я это говорю к тому, чтобы вы специально не покупали такую форму. У меня она есть, поэтому я просто скатываю небольшие шарики и выкладываю их в форму. Также хочу сказать, что это тесто идеально подходит для выпечки паски. То есть в тесто можно добавить орехи, изюм и выложить тесто в эти бумажные формочки, в которых мы выпекаем паски. Обязательно попробуйте, потому как я на светлый праздник Пасхи обязательно буду выпекать эти булочки. Так, накрываем полотенцем и оставляем в теплом месте на 1 час. Посмотрите, как поднялось тесто. Видно, насколько оно живое, подвижное. И я уже понимаю, какие получатся вкусные и нежные булочки. Теперь берем желток и смешиваем с 1 столовой ложкой молока. Аккуратно смазываем булочки, для того, чтобы тесто не опало. Очень бережно с ним обращаемся. И старайтесь не повредить верхушку булочки. Итак, все хорошо смазали и отправляем в разогретую до 200 градусов духовку на 25 минут. Посмотрите, какие румяные и высокие булочки получились. У меня вышел такой импровизированный грибочек, но на самом деле, если вы будете выкладывать булочки в высокую форму, то они по форме как раз будут напоминать паску. Либо же вы можете вообще выпекать их в форме хлеба, в таких продолговатых формочек. В общем, тут уже можно фантазировать и выбирать, какой вариант вам больше нравится, но для удобства я все-таки использую вот такие формы. Перекладываем булочки на решетку и даем им полностью остыть. Знаю, что это сложно, хочется непременно их попробовать, но наберитесь терпения. Посмотрите, какие воздушные получились булочки, они очень мягкие и буквально невесомые. Это такой базовый рецепт, вы можете дополнить его орехами или сухофруктами, даже шоколад добавить. В общем, пробуйте, как вам больше нравится. Вкус у булочек довольно нейтральный, вы можете есть их как в сладком виде, например, с джемом, так и в соленом с сыром. Поэтому пробуйте, какой вариант вам больше подходит. Надеюсь, вам понравился этот рецепт. Обязательно подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо, берегите себя и до скорых встреч. Всем пока!